Всем привет! Сейчас я буду проходить игру Метель. Первая глава Алан. Вот Нужно так выбираться делаем. отсюда. Берем ключик. Нет, Вот давайте прячемся. главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Подождем. Все, давайте. Теперь ждем. Когда он зайдет и уйдет. Если он что-то заметит, нам хана. Ждем. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ждем. Фу. Видимо, показалось. А так он электричество включил бы. Но я и вырубился бы. Чиним. Теперь нам надо вписать код. Сейчас я его впишу. Вот, нам надо открыть дверь. Открываем. Дверь открыта. Нам по-быстрому надо вот такой. Черт. Что это за шум? Пил. Все сделано? Да, все нормально. Прячемся, чтобы он не заметил нас. Ждем. Вот, он входит. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну и что? Видимо, показалось. Давай, уходи. За это видео я полностью пройду эту игру, прям полностью. Кусач берем. Ну, болтает, пусть так будет. Часть кирки. Это отвертка. Для чего нам? А вот для этого. Берем это все. Идем сюда. Я спидран. Я один раз смотрел видео Винди 31 и уже без видео прошел эту игру. А сейчас я снимаю видео и буду проходить. Гаечный ключ есть, это хорошо. Вот так. Теперь нам надо скрафтить кирку. Вот, кирка скрафчена. Что это за шум? Прячемся сюда. Теперь ждем. Только я одно удивлюсь. Этот человек не смог. О, потом другое. Нам предметов подложили. Нам как раз они очень нужны сейчас. Эти предметы. Так, Ждем. погоди-ка.
Что-то здесь не так. Фух. Видимо, показалось. А в ту комнату мы никогда не попадем в этой игре. Все, у меня есть рычаг. Очень нужная штука в этой игре. Без него мы сбежать не смогли бы. Ищем. Здесь сверху должна быть какая-то палка. Какая-то палка. Нету. Засов должен быть. Вот засов. Так. Нет, нет. Кто это там шумит? Все, теперь бежим. Бежим. Давай, давай, быстрее. А ну живо открывай дверь. А, не открой, ботяга. Он мне может отсюда достать тоже. Заходим. Все, давай. Фух. Ага! Где ты, черт возьми? Я здесь, ботяга. Просто тыкаем киркой. Будь ты проклят! Вот. Бежим. Вот. Всем пока.